Привет, друзья! У нас тут автомобиль X35. Появился стук в рулевой рейке, когда едешь, когда рулем крутишь. Не знаю, вам слышно, нет? Стук, конечно, слабенький. Не спешите переживать, расстраиваться или еще что-нибудь подобное. Вся беда у них, когда плохая дорога, да и, мне кажется, всегда дело вот в этой крестовинке. Даже не в самой крестовинке, а вот этот болтик долбанный, он постоянно отслабляется и появляется стук. Все это легко устраняется. Не стоит ездить к официалам, которые начинают драть с вас денежку. Просто-напросто берем, подтягиваем, ослабляется, конечно, он очень хорошо, по какой причине толком неизвестно. Уже подумал его посадить на резьбовой герметик, но раз в полгода он точно ослабляется, и приходится его вот так подтягивать. Ну, наверное, еще немножко. Ну вот и все, стук пропал. Ну все, всем пока.